Кашель как симптом болезни сердца– это реальность. Есть несколько причин, по которым у пациента с сердечной недостаточностью может развиваться кашель. Во-первых, самая классическая история, независимо от размера собаки, если у пациента есть так называемый застой по малому кругу, когда кровь застаивается в русле легких, в самой ткани легких, она начинает со временем просачиваться через стеночку бронха, попадать в его просвет и приводить к желанию пациента откашлять эту, так скажем, мокроту. Это естественный процесс, и кашель здесь появляется как проявление сердечной недостаточности. Еще одним механизмом кашля у кардиологического больного, особенно если речь идет о маленькой породе собак, является механическая провокация. Дело в том, что левый главный бронх у собак лежит фактически на верхушке левого предсердия. А самое частое заболевание у маленьких пород собак – это заболевание митрального клапана, которое приводит со временем к увеличению левого предсердия и к давлению на вот этот самый левый бронх. Таким образом появляется вот такой вот механический провокатор, который в итоге вызывает кашель у собаки по такому принципу.